Всем привет, мои милые, дорогие, драгоценные подписчики и гости канала. Рада быть с вами. Немножечко задержалась с раскладами на январь в силу своего недомогания. Была не в голосе. Обязательно просмотрим все расклады, я вам обещаю. Мне очень дорого ваше внимание, мне очень дорого каждая встреча с вами, поэтому обязательно приду, обязательно принесу вам новые известия. И сегодня мы смотрим ветер перемен милым, дорогим, драгоценным золотым рыбкам. Общий настрой месяца. Ух, какая великолепная карта. Четверка жезлов. Устойчивость, триумф, победа, достижение. Возможность обрести дом, возможность обрести место работы по душе, в радость деятельность, оценка вас по достоинству зрителями, подписчиками, поклонниками, коллегами, руководителями. Вы находитесь в состоянии счастья и полной гармонии с собой и с пространством по четверке жезлов. И вот так будут все остальные ваши. Это влияние этой карты идет на весь январь. Все остальные ваши направления, которые мы просматриваем. Отношения, гармония, шестерка чаш. Есть шанс выстроить вот такие прекрасные отношения. Есть возможность творческих предложений, взаимодействия, взаимопонимания с вашими партнерами. Появление около вас партнера, который оценит ваш талант, который сделает вам предложение творческое. Это очень яркие и очень такие трогательные отношения, о которых очень многие мечтают с детства, а вы получите их в январе. Финансы. Вы попадаете в зону финансового потока. Шестерка пентаклей – это шанс. Обратите внимание, шестерочки, шанс отношений и шанс финансовой стабильности. Самое главное – использовать этот шанс. И самое главное – не растратить этот поток. То есть правильно используйте эти возможности. Не тратьте непонятно куда и на кого. Если появляются ненужные траты, откажитесь от них. Если просят люди, которые могут заработать, пусть заработают. Это трудом заработанные вами деньги. И это значит, вы должны копить вот эту энергию и вкладывать ее в свое развитие, в свой талант. Пустые надежды января. Королева чаш. Ну, почувствовать себя по-королевски творчески. Стремитесь к этому состоянию и в любви, и в творчестве. Еще пока вот этой вершины вы не достигли, но вы на пути туда, вот к этой вершине. Творите, и все прекрасно будет. Это будет чуть позже, но эта карта уже вышла. А это значит, королевская осанка есть внутри вас. Вы к этому стремитесь, вы к этому идете. Новая волна. Развитие вашей деятельности. Вы уже на коне. Посмотрите, здесь четверочка, а здесь вы уже на коне. Статус. Возможность получения прав на вождение автомобиля. Возможно, покупка автомобиля. Возможно, поездка. Возможно, командировка. Возможно, предложение более статусного места работы. Но это в любом случае рост. Для вас это очень большой успех. Романтические отношения. Трудная, но победа и трудное продвижение. Вообще вы стремитесь вот как-то к развитию в отношениях, но пока это очень сложно и трудно. Но те люди, которые не ваши, пусть уходят. А вы идете к своему чувству, и вы его получаете. У вас появляется возможность любить, и буквально вот вы в одном шаге от этого
от этой возможности, поэтому обязательно получите в руки эту чашу и любите, милые рыбки. Вот пусть уходят те люди, которые вас не поняли. К вам идет чувство. Оно рядом с вами. Вам Вселенная дает эту возможность взять эту чашу в руки и наполняться, и наполнять себя. Летит этот голубь любви. Прекрасная карта, удивительная просто у вас получится знакомство или общение в течение этого месяца. А те люди, которые не ваши, отпустите их. Вы стремитесь к этой королеве, вот она, эта любовь к вам идет. Окончание. Поиск любви к вам пришел этот самый рыцарь чаш, идет к вам, встречайте его. И вот окончание, встреча с человеком, который признается вам в любви. Творческое предложение, возможно, будет, ожидаете. Возможность роста творческого, вы получаете этот рост. И вы наслаждаетесь этим своим состоянием. И любви, и творчества. Радость. Перемена очень крупная у вас в вашей жизни произойдет. Очень крупная перемена, милые рыбки. Я возьму сейчас еще одну карту, но это радость. Это значит, башня не просто так приходит в вашу жизнь. Значит, вы уже приготовили место к тому, чтобы в вашу жизнь зашел человек, зашел партнер, зашли обстоятельства, новая деятельность, новые люди, новое обучение. Стремительно заходит в вашу жизнь успех, развитие какое-то произойдет в каком-то вашем направлении, необходимом для вас. У каждого это будет своя радость, но поверьте, у вас будет очень крупные перемены, буквально снесут все старое и ненужное. Недаром здесь по 5 мечей уходят люди, которые вам не нужны, и по башне у вас уходят те обстоятельства, которые вам не нужны. И к вам заходят 2 рыцаря на коне, и к вам заходят возможности, и заходит 8 жезлов. Впускайте новый ветер перемен в вашу жизнь. Действительно, это ветер перемен. Возможность переезда, перехода, появление новых отношений, возможность учебы, развитие вашей деятельности, рост, прогресс, прорыв, победа в соревнованиях, сдача и защита научных трудов, творческий прорыв. У каждого свое, но это будет очень большая радость и перемена. В чем будет ваша опора? В дальние земли и дальние планы. Вы поставили перед собой мечту, и вы ее добиваетесь, вы ее добьетесь. Милые мои, дорогие золотые рыбки. 3 жезлов выходит не зря, и это значит, есть партнерство, это значит, есть цель, это значит, есть мечта, план, который вы выстраивали, и у вас есть для этого все возможные инструменты. Вы ее исполните. Подарок месяца. Возможность насладиться достигнутым. 4 мечей. Для вас это будет как несколько дней вот уединения, несколько дней отдыха и несколько дней планирования, когда вы вот вдруг очутитесь в своем замке, где почувствуете свой покой, равновесие, тишину и возможность собрать мысли воедино, построить новые планы и понимать, что вы защищены небом, что вы достигли и что вам нечего бояться. Итог января. Итог января. 8 пентаклей. Вы попали в зону своей деятельности, которой вы готовы бесконечно заниматься. Вы попали в зону творческого развития своего. Вы попали в зону прекрасных отношений, которые вы выстраиваете с радостью. И этот огонь
у вас горит постоянно, вы заботитесь о нем, и вы всю душу вкладываете в развитие этих отношений. Вот такой у вас будет январь, милые рыбки. И совет Вселенной. Карта Дьявол. Не бойтесь уходить от ваших привязанностей и не бойтесь отпускать вот что-то мнимоценное в вашей жизни. Не бойтесь расставаться. У вас освобождается невероятная энергия для вашего развития. Не бойтесь снимать с себя эти цепи. Цепи ваших привычек, цепи вашей привязанностей к вещам, к месту, к работе, к учебе, к человеку. Как только вы разорвете эти цепи, у вас появляются новые перспективы, новые возможности, новая работа, учеба, любимый человек и ваша свобода выбора и радость вашей души. Я вас всех очень оберегаю, всех очень люблю. Я рада, что такой расклад. У меня асцендент в рыбах. Я тоже всегда с удовольствием смотрю свои расклады, наполняюсь информацией. Я счастлива, что вы со мной. Я благодарна каждому из вас за подписку, за просмотр, за то, что вы со мной. Вы лидеры мои по просмотрам, по подпискам, по вашим добрым словам, по вашим комментариям, по вашим пальчикам вверх. Вы мои золотые рыбки. Я рада, что вы со мной. Я знаю, что вы бесконечно, бесценно, драгоценны. И дорожу каждым из вас. Каждому из вас я посылаю вот эту чашу. И знаю, что вы бесконечно ценны, драгоценны и очень-очень яркие, золотые рыбки. Любите, берегите всех, кто любит вас. Всем пока-пока.